Друзья, вы такого не видели. Короче, тут сейчас мы курицам вынесли поесть, а кот аж убежал под раковину, спрятался. Он боится всего, ему 2 месяца, он мелкий, хотя пушистый. Он почти не живет в доме, то есть чисто на улице прячется. Он боится собаку, боится куриц. Иногда там бабушка его зовет, он там приходит что-нибудь покушать. А так он чисто уличный кот, хотя такой чистый, вылизывается. Он вообще всего боится, я даже к нему подойти, наверное, не смогу. Он шуганный, вон, видите, уже напрягся. Увидел меня? Да, Бим. А это Бим, хорошая собака моя. Да, моя сестра. Все, тихо. Тихо. Бим, сидеть. Сидеть. Ты знаешь команду сидеть? Нет? Нет. Ну, что? Ну, подошла поближе. Чего тебе? Еще хочется что-то? Вот это ласковая собака. Он гавкает, когда внимание хочет привлечь. Да. И меня снимай, говорит. Сколько живности вообще. Кстати, не грязно. Подморозило -4. Бим. Бим. Ой, у кота паника. Бим. Молчать. Тихо, нельзя. Да, да, нельзя. Молчат. Вылизывается. Видите, какой кот чистоплотный. На меня смотри, я буду молчать, да? Смешной такой. Это он уже поменял свою дислокацию. Кс-кс-кс-кс-кс. Боится уточек, курочек. Крадется. Если к нему кто-то подойдет, он начинает от них убегать. О, не-не-не, бегом, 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 бегом. Скорее, скорее. О, что-то он по своим кошачьим делам. Куда это он собрался? Неуловимый, его не поймаешь вообще. Вот он, подходишь к нему, он сразу бегом. Не ручной кот, короче, хотя такой пушистый. И у него шерсть, когда бабушка его ловит, только бабушке это удается сделать. У него шерсть, вы не представляете, как у хорька. Плюшевый такой. Прикольный, мягкий, беленький. Вспугнули. Вы знаете, кого напоминает? Он мне напоминает, когда городские приезжают в деревню. Вот он ведет себя как городской. Такой чистый, белый, в красивой типа одежде, в шубке, но городской. И тут все типа бомонд собрался деревенский. Он такой городской тут. Все такое забавно. Куда ты идешь, кот? Путешественник. Котик вышел на улицу подышать свежим воздухом. До этого все-таки мы его загнали в дом. Он покушал. А тут у нас обед у собаки уже. Он так куриц гоняет смешно, если они к нему близко подходят. Он прям на них гавкать начинает, рычать. Охраняет пес, молодец. А курицы такие наглые вообще. Только собака отвернется, они уже возле его кормушки. Едят и картошку, ничем не гнушаются, все едят. Вот он, котик. Греет свою шубку лоснящуюся. Прям на солнышке стал, ленте трется. Красивый котик какой. Ой, трется, трется. Играется. Ну, у него что-то с передними лапками, то ли с когтями. Как-то неправильно растут когти у него. Еще он очень неручной. Утка его спугнула. Посмотрим, куда он там свалил. Был тут вроде. Ой, вон он. Что ты делаешь? Ты куда собрался? А, на свое место. Вот он прячется за этим рукомойником или туда пролазит. Ну ладно. Беги, Пушок, ты все равно, если захотел что-то, так и сделаешь. О, походу досталось от собаки. Кот опять пришел к своей кормушке. Наверное, опять будет тереть спинку. Он любит чесать спинку об эту кормушку. Белое пятно сразу заметное. Он кипельно чистый, кипельно белый. Вообще вот даже нету никаких намеков, что он на улице бывает. Он настолько чистый, белый. Даже нет ни желтых пятен, ни коричневых. Вот чисто белый-белый кот. Я удивляюсь, как вот в условиях вот такого двора, ну хоть сейчас подморожено, а до этого что-то дожди и грязь была, и вот он аж лоснящийся. Ну и также показываю голодную собаку, которая уже ест 5 минут, не все не наестся. Котейка. Куриный бомонд. Какое-то у них там заседание под крышей. Видите, у нас тает все. Капает водичка с крыш. Там даже видно, наверное, вам сейчас будет на солнышке. Вообще сегодня морозы, солнце, день чудесный. Наконец-то вышло солнце.
Кот уже, кстати, куда-то ушел, пока я снимала куриц. Ага, ага, вот он. Кис-кис-кис. Пушок. Обожаю нашу зиму, когда светит солнце. Это неописуемое зрелище. Мороз и солнце, день чудесный. Ну, ладно, скажу честно, у нас плюс 2 или минус 2. Это не такой уж и сильный мороз. Однако, посмотрите, какого зеленого цвета трава. Так и не скажешь, что зима, правда? Так, чисто где-то там снежком припорошено. Вот сюда смотришь, вообще как летний пейзаж.